Но нет, Палево, майский строитель, под ваши аплодисменты. Палево, давно пора было сваливать, не понимаю я, чего ждали вы. Палева, давно пора было сваливать. Добрый вечер, друзья. Вас приветствует команда КВН Палево. Пашка, Лёшка, Ву. Палева, давно пора было сваливать, не понимаю я, чего ждали вы. 23 мая. Перед игрой мы заглянули в Википедию и узнали, что ровно 15 лет назад в этот день ничего не произошло. Собственно говоря, как и 10 лет назад. И 5 лет назад в этот день тоже ничего не произошло. Друзья, ну теперь-то вы понимаете, почему тема сегодняшней игры — свободный стиль. Болевак, давно пора Но, если можно делать что угодно, то мы с Пашкой решили творить добрые дела. Начнем с Иваныча. Иваныч, тебе на КВ не коньяк дарили? Да. Отбирали? Нет. Собачки оглас а коморла. <свят> Початая. <свят> Мы сразу себе поможем. ра Ну что ж, продолжаем помогать обездоленным слоям населения. Встречайте, Джессика! На голубой волне мечты плывет девчонка одинока. На дальний остров красоты, где ожидает принц высокий. Плывет она, который год волна сменяется волною, но принц ее, как прежде, ждет. И остров манит красотою. Пусть жизнь в мечтаниях пройдет. Пусть изменяет время лица, но пусть всегда вас кто-то ждет. И верьте, и в мечту и в «Принца». Вот это стихотворение расскажешь, так же перескажешь его и точно поступишь на следующий год. Полево, пора была, полево, не понимаю, я ну, живу, как все замечательно складывается. Ты помог Ивановичу, я помог Джессике. Мы сейчас с Джессикой Иванычем поможем. Рано, Паша, рано. Кстати, если речь зашла о поступлении, совсем скоро произойдут последние звонки. Давайте все вместе поможем выпускникам. от последнего звонка. Я вот на танцолистык. А я хочу раскрепоститься. А я хочу набить морду физруку. Всем помогли. Можно помочь и себе. Шопит кв, опять кв. Друзья, когда мы рассказали вам, что 23 мая совсем не вошло в историю, мы немножечко слугавили. Ну просто в этот день в 1592 году инквизицией был пойман, обвинен в ереси, а потом сожжен Чардана Бруно. жордана выступаем для тебя. Представьте, Евлампий придумывает имя для своего сына. Как же назвать сына-то, а? Может быть, Акаки? Акаки Евлампович? Нет, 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 нет. Как бы поступил мой отец? Плохо поступил мой отец. Дорогой, у нас дочь! Да! шляпа подсказывает Гарри Поттеру, куда пойти учиться. Только из Лизарина, только из Лизарина, только из Лизарина. Гарри, ты силен, ты бодр, ты научился проходить сквозь стены, а поступай-ка ты в сельхоз. Как сельхоз? Какой сельхоз? А как же Гриффиндор? На Гриффиндоре закончились бюджетные места. Снизын. Сельхоз. Труффиндер. Сельхоз. Да стоп, какой сельхоз? Я потомственный волшебник. Гарри, к нам в область в июле приезжает президент. Нам в сельском хозяйстве волшебники во как нужны. Представьте, что бы случилось, если бы конструктор Лады Приоры придумал свой автомобиль во времена Сталина. Следующий. Попростите, пожалуйста, я, я, я все исправил. Я, я, я все перечислил. Тихо, тихо, успокойтесь. Хорошая машина. Хорошая машина. пойдем. Багажник с кнопки открывается. Пять передач. 43 й год. Отличная машина. Слава Богу. Но человек вы хреновый. Расстрелять. I don't know. Вы наконец, следующая миниатюра понравится абсолютно всем мамам в зале. Так, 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 так. Все вроде бы сделал. Так, шапку одел. Шарф одел. Кашу поел. Домашний задание сделал. Мусор вынес не пью, не курю, невеста есть. Мне 24, пойду, пойду отпрошусь у мамы погулять до 9. Мама, а можно до 9 погуляю? Ты что, с ума сошел? Ну, на юбилей так на юбилей. Друзья, на самом или, э, вдвоем в КВН играть очень-очень-очень сложно. Действительно, вдвоем играть в КВН очень сложно. Поэтому с этой секунды с нами в команде будет играть Диван. Его зовут Олег, поаплодируйте. Паш, какой диван? Ну, обычный диван, походу, двухспальный. Паш, зачем нам диван? Ну как, ты не понимаешь? Через него в нашу команду будут попадать девочки. Паш, через него в нашу команду могут максимум попасть клопы. Не надо сейчас об Олеге так. Между прочим, он мой друг. И что мы с ним будем делать? Ну, все очень просто. Смотри, ты приходишь уставший с работы на репетицию и садишься на Олега. Давай, приходи, приходи. Садись. Да пожалуйста, я прихожу с уставшей на репетицию, сажусь на Олега. И что? Олег. Олежка. Олежек. Что ж ты делаешь со <свяк> мной? Паша, что такое? Что? Ну, ты что это Олег озорничает просто. <свяк> И, между прочим, не нужно кричать на Олега, он может обидеться. Паш, как может обидеться диван? Ну, это очень, он очень просто. Итак, представьте, 1 января утро. Ой, ну, ну, Олег, не, ну да что это такое? Ну да что это так маленький, Олег? Паша, если он участник команды, пускай тогда тоже скидывается на коньяк. Ой, это он может. Олег, извини. О, прицаха! И что, он и в миниатюрах будет участвовать? Без проблем. Представьте, времена Ивана Грозного, казнь людей через посажение на Олега. О, нет, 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 нет! Что вы делаете? Только не Олег, только не Олег, что вы делаете? О! о, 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 о. Паш, Ну ты хоть понимаешь, на нем половину Пелгора точно переночевала! Нет, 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 у Олега не запятная репутация. Павел! Но ну я надеюсь! Это твой друг! хотя бы единственный из представителей интерьера мебели в нашем выступлении. Хм, ты меня недооцениваешь, я очень коммуникабельный. Итак, встречайте! Моя первая любовь! Ольга! А знаешь, почему мы с ней расстались? А ну-ка! Ну просто на Ольге не так удобно сидеть, как на Олеге. Наверное, на Ольге не так удобно и лежать, как на Олеге. Ага. Но, но, между прочим, если Ольгу грамотно использовать вместе с Олегом, то Ольга тоже покатит. Ну что ж, Пашка, садись, садись скорее. Ну что ты так сел? Садись, как удобно. Друзья, вы знаете, мы много лет играем в КВН. И в первый раз в финале приветствия мне так удобно Говорит финальные слова, ну, прям даже и говорит, что-то ничего не хочется. А, давай, заканчивай. Команда КВН палева.